Всем привет! Компания Poco появилась в далеком 2018 году как дочерний бренд китайской компании Xiaomi. Название компании переводится с испанского языка как «малый». И вот на днях данная компания представила свой новый смартфон под названием Poco M4 5G для международного рынка, то есть глобальная версия. Все помнят, что в апреле смартфон Poco M4 5G дебютировал в Индии. И прошло уже достаточно много времени после этого мероприятия. Отмечу сразу, смартфон Poco M4 5G это, можно сказать, доработанная китайская модель смартфона от компании Redmi, а именно Note 11E. Но с другим дизайном задней панели, улучшенной камерой для селфи и установленной операционной системой Android 12, что является большим плюсом. Глобальный смартфон Poco M4 5G очень сильно отличается от своего брата Poco M4 5G, индийская версия или азиатская. Первое и самое главное отличие это то, что глобальный смартфон Poco M4 5G получил гораздо более простые камеры и лишился стереодинамиков. Этот факт расстроил множество фанатов, а также простых пользователей. Но для этих людей компания сделала нововведение, а именно появилось наличие NFC, что является, на мой взгляд, большим плюсом. Итак, основные фишки смартфона Poco M4 5G. Глобальная версия это IPS дисплей диагональю 6,58 дюйма с разрешением Full HD+, процессор MediaTek Dimensity 700, аккумулятор емкостью 5000 мАч, Android 12 с MIUI 13, основная двойная камера и, конечно же, цена. Всего $140. А теперь поподробнее. С вами канал Первый обзор. Поехали! Однозначно смартфон Poco M4 5G стал самым доступным телефоном бренда с поддержкой сетей пятого поколения. Напоминаю, в Индии стоимость стартует примерно от $140. В глобальном исполнении стоимость не думаю, что будет выше. На данный момент точной стоимости у официальных дилеров нет, потому что телефон не появился в продажах, но надеемся, что цена все-таки будет не завышена. Poco M4 5G получил экран IPS диагональю 6,58 дюйма с разрешением Full HD плюс 2400 на 1080 пикселей. И максимальная кадровая частота составляет 90 Гц. Яркость при ручной регулировке составляет 326 нит, а при автояркости предел достигает 410 нит. Данные экраны заслужили высокую популярность потребителей ввиду высокого качества изображения и большого угла обзора, точной реалистичной передачи цвета. Как вы знаете, у AMOLED или OLED экранах цвета чересчур насыщенные. Популярность же у производителей подкрепляется их относительно невысокой ценой. Смартфон с данным типом экрана будет стоить дешевле, а в случае поломки экран можно без труда заменить. Напоминаю, замена OLED или AMOLED обойдется в 1,5-3 раза дороже. То есть действительно IPS не всегда такой плохой экран. В основе аппаратной платформы лежит система от компании MediaTek, а именно Dimensity 700. Это 8-ядерный чипсет, который был анонсирован 11 ноября 2020 года. Изготавливается по 7-нанометровому техпроцессору. Он имеет два ядра Cortex A76 на 2,2 и 6 ядер Cortex A55 на 2,0 ГГц. Процессор достойно оснащен и сопоставим с конкурентами. Отлично справляется со своими задачами и с MIUI 13 в том числе, потому что это все-таки большая нагрузка на процессор. Размеры устройства составляют 163 на 76 на 8,9 мм, а весит смартфон 200 граммов. Поддерживаются две сим-карты 5G, двухдиапазонный Wi-Fi 5, Bluetooth 5.1, GPS, GLONASS, Galileo и Beidou. NFC, есть USB Type-C, боковой датчик отпечатков пальцев, FM, радио, разъем для наушников 3,5 мм и слот для карт памяти microSD. Следовательно, мы получили
все, что можно только придумать. Аккумулятор имеет емкость 5000 мАч с поддержкой проводной зарядки мощностью 18 Вт. Время восполнения энергии не радует. За 30 минут батарейка подпиталась до 31%, а полная зарядка занимает чуть больше 2 часов. Программная платформа смартфона Poco M4 5G является Android 12 с MIUI 13 для Poco, как я говорил ранее. Напоминаю, основные фишки оболочки — это кастомизация внешнего вида, новый фирменный шрифт и обои, новая анимация и виджеты, а также качественный и переработанный виброотклик. То есть это не хаптик, но все же очень и очень неплохо. Технология Turbo 2.0, повышенная конфиденциальность, расширение оперативной памяти, функция MIUI Plus для планшетов, технология Focus Computing 2.0, улучшенная энергоэффективность, функции Mi Magic Center и MIUI Family. И многое другое. У главной двойной тыльной камеры нестандартное низкое разрешение для Android смартфонов, всего 13 мегапикселей. Стоит отметить, что у основной камеры доступен режим съемки с задействованием искусственного интеллекта. Он улучшает фотографии, конечно же, насыщая цвета и повышая контрастность в зависимости от сцены. То есть небо и зелень, то есть сам смартфон определяет вот эти все сцены. В Poco M4 5G имеется цифровое увеличение вплоть до 10x. Также имеется вспомогательный сенсор на 2 мегапикселя. Фронтальная камера выступает всего лишь на 5 мегапикселей. Оперативной памяти у нас 4 или 6 гигабайт. Своей 64 или 128 гигабайт. Ну что же, ребята, на мой взгляд, данный смартфон заслуживает внимания. Это очень интересное решение, которое вы сейчас можете найти на рынке. Самое главное, что мы получаем достаточно неплохой процессор. Это Dimensity 700. И вы скажете, как это странный процессор, тем более он в 2020 году там вышел. Но я вам скажу, что данный процессор заслуживает внимания уже давно. Процессоры от компании MediaTek просто составляют бешеную конкуренцию компании Qualcomm. И они, можно сказать, уже вровень стоят. То есть не все производители сейчас кидаются на Qualcomm, все кидаются на MediaTek. Почему? Потому что данные процессоры не нагревают ваш смартфон, потому что они энергоэффективные. Да, это не Дракон 888, не Дракон 8 Gen 1, не Дракон 8 Plus Gen 1, которые нагревают ваш смартфон очень и очень сильно. Это достаточно хороший процессор, сбалансированный и холодный, что очень и очень хорошо в наше время. Второе, это, конечно же, цена $140 за такой смартфон замечательный, за такие технические характеристики, сканер, разъем для наушников и так далее. То есть это действительно заслуживает внимания. Android 12 из коробочки тоже очень и очень крутая фишка. Кто-то мне всегда говорит, что операционная система не имеет значения из коробки, но я вам скажу, что, конечно же, это в связке дает улучшение производительности смартфона. То есть это вы должны знать. А покупать ли данный смартфон, решайте только сами. С вами был канал Первый Обзор. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, всем пока.